Обеспечена долгая жизнь.
He miscalculated something. And that is at the end of Brahma's day, all the universe becomes completely submerged in the pralay, the ocean of devastation. Но он не учел, что к концу Калпы вся Вселенная затапливается, происходит пролай, разрушение. Он не учел, что к концу Калпы происходит вселенский поток. And that annihilation lasts also for one day of Brahma. So then he got nowhere to live. So when the pralaya, the devastation came, she was being thrown around in big waves in the ocean of devastation. И когда наступил конец первой палки, началось вселенское наводнение, и Маркандея Риши оказался в огромных волнах. For thousands and thousands of years with no food and no sleep. И он плавал так в течение тысячелетий без сна, без еды. But he could not die. Но умереть он не мог. Because of his benediction. He was criticizing himself. Он уже ругал себя как мог. Oh, why did I ask for this benediction? Что же я так сглупил и выпросил такое благословение? It's like a curse. Это как проклятие на свою голову выпросил. And after millions of years of floating around, he just could not survive anymore, and he became unconscious. И миллионы лет он так мучился и наконец-то просто уже потерял сознание от изнеможения. He was completely exhausted. Он уже полностью был истощен. But then he felt someone catch him by the cloth and pull him out from the water. Вдруг он почувствовал, что кто-то тащит его из воды. And he was lying here. И он оказался тут, на суше. In Surabhi Kunj, Godrumdvip. Он оказался на суше, тут в Surabhi Kunj, в Godrumdvipе. Because the goddess of all the dynasty of cows. Her name is Surabhi. She's mother cow, the mother of all the cows. Прародительница всех коров, божественная корова Сурабхи. She took mercy on Markandeya Rishi and pulled him out of the water of devastation and kept him here. Она жалилась над Маркандея Риши и вытащила его из вод этого вселенского потока пралая. Underneath a huge banyan tree that was 8 miles wide. Тут росло огромное баньяновое дерево шириной 8 миль. So because this is the place where Surabhi the cow go stays beneath a druma beneath a tree, therefore this island is called Go Druma Dweep. Итак, это место, в котором корова Сурабхи живет, Go это корова, друма дерево. Then Surabhi gave some of her sweet milk to Markandeya Rishi, and by that he was revived. So Markandeya Rishi gave pranams to Surabhi and said, "Oh mother, where am I?" Markandeya Rishi поклонился Surabhi и сказал, "О мать, где же я нахожусь?" She said, "This is the eternal abode of Gaura Hari." Она сказала, это вечная обитель Гора Хари. It appears to be part of the material universe. Внешне она вот ви покажется частью физической вселенной. But it is eternal, transcendental, beyond Maya, beyond three gunas. Это место вне влияния времени и пространства и трех материальных энергий. Is there any proof? Есть ли доказательства этому? Yes, at the time of the pralaya, universal devastation, the whole universe is destroyed, but this Navadvip Dham remains here in the form of a lotus flower. Да, потому что и доказательство тому, это то, что во время вселенского разрушения вся вселенная разрушена, кроме Навадвип Дамы, которая остается тут в форме цветка лотоса. And this is the abode of Sri Chaitanya Mahaprabhu. И это святая обитель Шри Чайтани Махапрабху. He is very merciful. Он очень милостивый. So Markandeya Rishi, give up all your gyan
philosophical speculation. Поэтому Маркандей Риши прекратил вот эти все свои философские спекуляции. Don't depend on your tapasya austerities. Перестань зависеть от своих аскез. Just take shelter of the holy name. Не доверяй, не полагайся на собственные усилия, на собственные аскезы. Полагайся на силу святого имени. Of кого святого имени? Маркандей Риши was very relieved. Маркандей Риши испытал неописуемое облегчение. The path of Gyan, philosophical discrimination is very difficult. Что практика Гьяны и философских познаний очень сложный путь. It makes the heart become hard. Сердце твердеет от Гьяны. Because there's nothing positive there. Потому что положительного ничего нет, положительного составляющего в этой практике. It's only nati-nati cutting all the wrong ideas. Это только негация, отречение всего. Вот это не так, вот это не так, нет, вот это не так, но нет ничего положительного в гьяне. Negating, attacking everyone. Отрицание. Intellectually. То есть это философские нападки на все. And the path of tapasya. А практика аскез? Austerity also makes the heart become very hard. Тоже делает сердце твердым. Because it is the nature of the soul to be active. Потому что по природе душа активна. So if you try to check the mind and check the senses, but you don't give them anything, then this is against your own nature, so it also makes you in a fighting spirit and very hard-hearted. И если вы обуздываете чувства и ум и тело, то есть и не даете им ничего положительного, чем они могут заняться, то это тоже эта репрессия приводит до гнева часто и раздражения. Человек становится таким вредным, раздражительным и злым. So Gyan and Vairagya, they don't give any help. To bhakti, only in the beginning, a little bit is necessary. You have to have some knowledge. I am not this body, and some vairagya. I should not go to McDonald's. Поэтому гьяна и вайрагья, вот это чувство отречения и философского понимания, они вспомогательны лишь на начальных, полезны на начальных этапах бхакти. То есть должно быть философское понимание, что я не есть это тело, и готовность работать над собой, ограничивать чувства, не давать им контакта с недозволенным, то есть неполезным. I should not smoke anything. То есть человек должен знать, мне не надо, не следует курить, take alcohol, пить. Just a little bit, not so much austerity. То есть какие-то аскезы, это совсем не аскезы, это просто здоровые ограничения. It's necessary in the beginning. И вот это необходимо на начальных этапах. But to have very artificial, strong vairagya and philosophical speculation is detrimental as one goes more deeply into bhakti. А потом вообще вайрагья, вот это искусственная такая репрессия, подавление всего и вот эти постоянные философские споры, они уже становятся вредоносными на пути бхакти. But as one's service mood is expressed more and more intensely, automatically gyan knowledge comes. And automatically vairagya, renunciation comes, which is not at all dry, but it is mixed in with rasa. Vairagya bhakti rasam prayatna. Как только чувства человека и ум задействованы искренней севой, радостной севой, то автоматически проявляются здоровые проявления и гьяны, и вайраги. Subhasudeve bhagavati bhakti yoga prayojitaya janiyantriyasu vairagyam jnanam chaya dohitukam. Those who follow the path of bhakti, then jnana and vairagya automatically arise in that person's heart. То есть тот, кто идет путем. Without any effort. То есть jnana и vairagya будут сопутствовать тому, кто занимается практикой бхакти. So then Markandeya Rishi joyfully began to chant the names of Gauranga. И Маркандея Риши стал тогда радостно воспевать имена Гауранги. In a short time, he had darshan. Mahaprabhu appeared to him here. И вскоре он получил даршан Чайтанья Махапрабху тут.
And Markandeya Rishi was weeping in ecstasy. И со слезами на глазах Маркандей Риши созерцал прекрасный облик Гауранги. And Mahaprabhu gave him a benediction. When I appear in this world and perform my pastimes, you can also appear along with me. И Махапрабху благословил его, сказал, когда я явлюсь в Кали-югу, явлю свои игры на земле, ты можешь тоже участвовать в них. And be my associate. Быть моим спутником. So this is the history of Godrum Dvipa. Вот это история Годрум Двипы. Сураби. She is the mother of all cows. Корова Сурабхи — это мать всех коров. But she had one unfulfilled desire. Но у нее было одно неисполненное желание. When Krishna appeared on earth. Когда Кришна пришел на землю. She was thinking, oh, all my parampara, my descendants, the cows on earth, they are giving their milk directly to Krishna, but I have not served Krishna directly with my milk. Сураби because печалилась. I'm living on Сураби Лок. Так как Сураби живет на божественной планете коров, то она пригорюнилась, что когда Кришна явился на земле, то ее потомки коровы кормили его своим молоком, а у нее не было такой возможности. So because she had this desire in her heart. Так как у нее было это желание в сердце. So Yoga Maya fulfilled her desire. Йога Майя исполнила это желание. Once it happened that the Brijbasis, they're about to worship Indra, but Krishna, he spoke very beautifully and persuaded Nanda Maharaj and all Brijbasis, instead of worshiping Indra, worship Giriraj Govardhan. Однажды, когда жители Враджа готовились к очередной Индра Пуджи, Кришна переубедил всех очень сладкими словами. Он упросил папу и всех старших Браджабаси не проводить пуджу Индри, а вместо этого провести пуджу Гирираджу Говардану. И это разгневало Индру. И в гневе Индра захотел отомстить Браджабасе. Он стал бомбить, Брадж послал жуткие ливни, туда ветер, ураганы. But see Krishna, he lifted Giriraj Govardhan and gave shelter to all the residents of Braja. Но Кришна поднял холм Говардан и держал его над собой, давая защиту всем жителям Браджа. Они могли спрятаться под холмом. So then Indra, he was shooting his thunderbolt weapon. Until he was exhausted and almost having a heart attack. Индра побил Брадж до чуть ли не до сердечного приступа, пока не выдохся. And then finally he realized, oh, I cannot fight against this boy. Индра не понимал, что происходит, почему ему не удается разрушить Брадж, потому его осенило, что я не могу одолеть этого мальчика. Because now I remember in the Shastra I heard from my Gurudev, Brihaspati. Индра припомнил, что однажды он слушал какую-то лекцию своего Гурудева Брихаспати. That my younger brother, Vamandev, is Vishnu, and he also has another form, and that is that Krishna. Он вспомнил, что мой младший брат Вамандев тоже Вишну, он имеет еще один облик вот этого юного Гопала. Это и есть Кришна. So I cannot defeat him. То есть мне не под силу сражаться с Вишну. Oh, no. И потом он понял, что он I have tried to kill God and all of his associates. Он подумал, ну чудесно, я пытался убить Бога и всех его спутников. So then Indra thought, this is a disaster. Индра подумал, мне капут. And he just, in great shame, with his head bowed down, he went back to Swargalok and shut himself in his room. В полном ужасе, стыде, Индра помчался домой, спрятался там, заперся в спальне в темноте. He went into complete depression. He didn't even want to meet with his beautiful wife, the goddess Sachidevi. У него началась затяжная депрессия, он даже не... Он даже не мог видеть свою прекрасную жену Шачи. So then, one day, his Gurudev Brihaspati came to him. Однажды его Гурудев Брихаспати пришел к нему. And said, oh, Sahasrakshi! И сказал, о, Тысячеокий. That means Indra has a thousand eyes. То есть, да, Тысячеокий. Though you are Sahasrakshi, you have a thousand eyes, you are blind. Несмотря на твои тысячу глаз, ты слеп. О,
Surapati. О Сурапати. Surapati, Pati means the lord of Sura, the demigods. Сура это полубоги, Пати повелитель. But Sura also means wine. Но Сура означает также вино. So it means you are chief alcoholic. То есть поклонник винных изделий ты. You became intoxicated by the false ego, thinking I am the king of heaven. О вождь алкоголиков, ты совсем охмелел от ложного эго, посчитал себя тут главным на небесах. Indra said, "Oh Gurudev, what should I do?" Gurudev, Indra ревел, "О Gurudev, что делать? Спасай меня!" Brihaspati said, "I cannot help you." Brihaspati сказал, я тебе помочь не могу. When there's a disaster of this magnitude. You have to go to Lord Brahma. Такая катастрофа таких масштабов, что тебе придется отправиться к Господу Брахме. Now you have become the embarrassment of the whole universe. Ты осрамил вообще всю вселенную. Before the sages were singing the hymns of the Samaveda, mentioning your name, but now whenever anyone hears the name Indra, they just cover their ears. Ты так опозорился, что теперь мудрецы вообще страшатся произносить твое имя. Раньше они с радостью произносили гимны Самоведы, упоминая твои имена. Сейчас все уши закрывают. So go to the Brahma. He'll come up with some suggestion. What to do? Только Брама тебе может помочь. Иди к нему, кайся и проси совета. So then Indra was very ashamed, and he approached Lord Brahma. Индре было очень стыдно, моторошно вообще. Он пошел к Брахме. Oh, Lord Brahma, please help me. О Господь Брама, выручи меня. Lord Brahma said, "I cannot help you." Брама сказал, я тебе помочь не могу. Because when I went to Vrindavan, I also made a big offense. Когда я был в Вриндаване, я тоже там. So how can I help you? Оплошал, поэтому я тебе не помощник в этом. But I know one thing. Я знаю. Единственное, что я могу тебе сказать. Гошу прасанасу гопалопи прасидати. When the cows are pleased, Krishna is pleased. Gopal is pleased. Когда коровы довольны, Кришна доволен. So you should go to the planet of Surabhi Lok and ask Surabhi to come with you down to earth, and if you approach Krishna with Surabhi, the mother of all the cows, he will be so happy to see her that he won't be so angry with you. Поэтому единственная идея, которая у меня есть, отправляйся на планету Сурабхи, поговори с прародительницей всех коров и убеди ее стать твоей заступницей. Приди с ней к Кришне, когда Кришна ее увидит, он растает тут же и, возможно, простит тебя. And you and Surabhi should do abhishek of Krishna. И также ты вместе с Сурабхи должен провести абишеку Кришне. Indra bowed down to Lord Brahma. Thank you very much. Индра поклонился Господу Брахме, поблагодарил его за совет. Then he went to Surabhi Lok. И отправился на планету Сурабхи. When he was coming, Surabhi saw him. Oh, Indra's coming. Let's go. Как только Сурабхи увидела его на своей планете, она бросилась бежать прочь от Индры. No one wanted his kusanga. А тут никого такого дурного общения. Я не хочу это. Буду избегать кусанги. Indra said, "Wait, wait. Lord Brahma has sent me here Indra with a message for you." Индра бежал вслед за Сурабхи. Подожди, подожди, я пришел от Брахмы. Он просил меня передать тебе послание. He said you should accompany me and come to Brajmandal, and there we can do abhishek of Govinda. You can bathe him in your milk. О Сурабхи, Брахма попросил тебя сопровождать меня на землю, чтобы вместе со мной ты провела абхишек Кришне. Ты сможешь омыть его своим молоком. So then Surabhi thought, I didn't want to go with this person. Сурабхи заинтересовалась таким предложением, а подумала, конечно, мне он не интересен, этот Индра, с ним не хочу время проводить. I had this desire that I could directly serve Krishna with my milk. So I'll take advantage of this situation. Сам он мне противен, этот Индра, но все-таки я воспользуюсь этой возможностью послужить Кришне, потому что это желание действительно уже у меня в сердце много-много лет. So on that day, see, Krishna snuck away from the cowherd boys, and he was sitting on a rock at Govardhan Hill with his foot like this on his other leg. И однажды Кришна убежал от друзей. Кришна убежал тайком от друзей на Говардане и сел на одной скале и положил ногу на колено. And Indra and Surabhi, they were in some bushes. В это время looking at Krishna in the distance. Индра и Сурабхи прятались в кустах. So then Indra said to Surabhi,
Okay, Mother Sarabi, you go first. Индра сказал: Сурабхи, выходи скорее, выходи из кустов, иди к Кришне. And I'll follow behind you. Ты иди первый, я пойду за тобой. Сурабхи said, no, no. Сурабхи сказал: нет. You go yourself. Ты провинился, иди. Because you're just trying to use me as a shield. Не надо пользоваться мной, чтобы смягчить сердце Кришны. That means you're not sorry. Если ты пользуешься мной, значит ты не испытываешь искреннего раскаяния. So go and face the music. Поэтому иди и неси ответственность за свои поступки. So then Indra, very sheepishly, he came out from the bushes and he fell down at the feet of Gopal. И как виноватая овечка, Индра выполз из кустов, покрался Гопалу и припал к его стопам. He was crying from his 100 eyes. Слезы полились из тысячи глаз Индры. So then, see, Krishna reached down and touched the crown of Indra and lifted up his face. Кришна потянулся рукой вниз, взял Индру за корону и приподнял его голову вверх. Indra was looking up at Krishna. Индра посмотрел на Кришну. He's a very big, shining demigod, and Krishna is a little coward. Огромный. Only 7 years old. Огромный девата, а Кришна маленький 7-летний мальчик. Krishna said, Hey, Bhagavan. Кришна, глядя в глаза Индры, сказал: Ну что, Бхагаван? Indra was shocked. Индра был в шоке. You are worshipable by all the devatas. О, достопочтенный Бхагаван, тебе поклоняются все деваты. Krishna knows how to crush the ahankar, false ego. Кришна хороший психолог. Он знает, как надавить на все нужные кнопочки, чтобы разрушить ложное эго. So then Indra, he went to offer prayers, but when he went to speak, then Krishna began to speak. Indra, so then he had to stop. Стал возносить молитвы, но как только он заговорил, тут же заговорил в ответ Кришна. Индре пришлось сделать паузу и дать возможность Кришне сказать, но Кришна тоже тут же умолк. So when then Indra stopped, then Krishna stopped also. То есть Кришна так мучил его, как только Индра начинал говорить, Кришна начинал его перебивать, Индра замолкал, Кришна замолкал. So then Indra went to offer prayers again, and Krishna started to speak again, and then he stopped. Опять Индра стал возносить молитвы. Кришна тут же заговорил. Вообще такая была неловкая ситуация. Krishna was making the situation very awkward. Потому что нарочно Кришна вот так его обтерзал. Playing with him. Так смешно было ему. So in the end, he allowed Indra to offer prayers. Но в конце Кришна уже сжалился и дал Индре шанс вознести молитвы. And Krishna forgave him. И простил его. And then Sarabhi came running out from the bushes. И тогда уже радостная Сарабхи выбежала из кустов. And Krishna folded his hands and gave pranam. Oh, Mother Sarabhi, pranams to you. Увидев Сарабхи, Кришна невероятно обрадовался, встал, сложив ладони, поклонился ей, поприветствовал прародительницу всех коров. Krishna was so happy to see her. Кришна был неописуемо счастлив. So then they did the abhishek, and then Indra and Sarabhi were flying back to the heavenly planet. Затем Индра и Сарабхи организовали абишек у Кришны, и после завершения этого ритуала они стали улетать из Враджа. On the way back, they were having a conversation. И по пути, на обратном пути они начали беседовать. Indra said, Krishna did not punish me at all. Индра говорит, поразительно, Кришна меня совершенно не стал наказывать. I did such a terrible thing, but he did not give me any punishment. Несмотря на вот это мое преступление, которое я совершил, Кришна полностью простил меня. I know that in the next yuga, he will, because as Yuga Avatar, Supreme Lord will appear again in the next yuga, and then I'll again become proud and again make offense. То есть, так как мне это сошло с рук безнаказанно, я боюсь, что в следующую югу, когда Господь снова придет на землю, вдруг я опять чего-нибудь натворю. So I want to be punished very, very thoroughly. That my heart will change and I'll not commit more offenses. Я боюсь, что мне во вред остаться ненаказанным. Мне хочется, чтобы меня достойно наказали, проучили, чтобы этот урок остался со мной навсегда. So then Сурабхи said. Сурабхи сказала. I have a better idea. У меня есть лучшая идея. Instead of going back to Swargalok, let's go to Navadvip Dham. Давай сейчас мы не будем возвращаться на Сваргу, давай мы отправимся в Навадвип Дхаму. Because Gora Nam and Gora Dham, they don't accept any offense and they free you from all offenses. Потому что Гора Дхама и Гора Нама не принимают никаких оскорблений, наоборот, вызволяют всех от оскорблений.
So then Surabhi brought Indra here to Godrumdvipa. И Сурабхи привела Индру сюда на Годрумдвипу. And Surabhi was sitting here and chanting. Go! И тут Сурабхи медитировала на имена Гауранги. And by the devotion of Surabhi, then Sri Chaitanya Mahaprabhu appeared here in his beautiful golden swarup. И своей преданностью Сурабхи призвала Гаурангу Махапрабху, он явил свой золотистый облик. And he was showering blessings on Surabhi. И он пролил множество благословений на Сурабхи. So Indra was at some distance and he saw what was going on. He said, "That was my chance," and he ran. And he fell down at the feet of Chaitanya Mahaprabhu. Индра держался поодаль, но когда он увидел, в каком хорошем настроении был Чайтанья Махапрабху и как радостно он благословлял Сурабхи, Индра подумал, сейчас мой шанс тоже получить благословение. И он ринулся вперед быстро, припал к стопам Гауранги Махапрабху. And he begged for forgiveness. И стал просить прощения. You see, in Krishna Lila, Surabhi would not go first. Видите, в Кришна Лиле Сурабхи первой не хотела идти. But in Gaura Lila, Surabhi, she had the Darshana Mahaprabhu, then Indra could run behind and Диаметрально противоположное. Сурабхи первая получила даршан Гауранги, а затем уже прибежал вслед за ней Индра. So Mahaprabhu blessed Indra. Махапрабху благословил Индру. That he would not become proud. Чтоб Индра не гордился. And that in the future when he appears in the Kali Yuga, then Indra would be able to come and participate in his pastime. И чтоб в будущем, когда Махапрабху явит свои лилы в Навадвипе, чтобы Индра мог принять участие в них тоже. So it's very important. Очень важно. Never become proud. Избегать гордыни, не впадать в гордость. In Gita, Sri Krishna said, "Yad yad vimuti vat sattvam, srimad urjitam eva va, tam tam eva avagachastvam, mamate jankshya sambhavam." Whatever beauty, whatever opulence, whatever wondrous talents are there, all of these are just a little atom of my glory. Krishna объясняет в Бхагавад-гите, что все изобилие, все таланты, вся красота, все чудеса — это не что иное, как искорка Его самого. Don't think that if you are wealthy, if you are beautiful, if you are intelligent, if you are famous, if you are powerful, that this is your power. This is all Krishna's opulence, not yours. He has given and he can take away in a moment. То есть понимаете, что здоровье, красота, ученость, все таланты, богатство, слава — это не ваша собственность. Если вам посчастливилось получить толику этого, то не гордитесь этим, потому что это все принадлежит Кришне. Он дал, и он может забрать это в любую секунду у вас. Ахамкара вимудатма картам ити манитей. Don't be mudha, foolish like a donkey. Это просто полная глупость гордиться такими вещами. Identifying with this body, mind and senses. Если вы отождествляете себя с умом, мыслями, чувствами, телом, Mahaprabhu said, Trinadapi Sunichena, Torapi Sahishnuna, Amanina, Manadena, Ketanya, Sadahari. One should consider oneself to be more insignificant than a blade of grass. Chaitanya Mahaprabhu призывает всех к глубокому смирению. Он говорит, человек должен считать себя ниже травинки. Tolerate everything without complaining. Терпеть все происходящее без жалоб. Give respect to everyone. Выражать почтение всем. And don't expect respect for yourself. Не ожидая уважения к себе. Then kirtaniya sadahari. И тогда постоянно можно непрерывно повторять святые имена. The holy name is very, very shukshma, very fine. Святое имя очень деликатное, очень изящное, шукшма. When the mind is absorbed in the gross sense gratification, you cannot perceive this very shukshma, fine, holy name. Эта изящность святого имени недоступна грубому уму. Когда ум вовлечен в всякое грубое, мирское, он не сможет. Only those who are very, very meek and humble can begin to experience the transcendental appearance of Nam Prabhu. То есть, чтобы должным образом принять святое имя, человек должен быть очень кротким, очень мягким. Once there was a washerman.
Однажды жил один прачечник, and he had a donkey. У которого был осел. He used to pile up the laundry on the back of the donkey very high. The donkey's legs were shaking. Этого осла он всегда на спину этого осла наваливал кипу белья всякого, которое он стирал. Эти ножки осла тряслись от тяжести. And he used to beat the donkey. Он лупил осла постоянно. And the donkey's life was just suffering. То есть тяжелая жизнь у осла была, он постоянно страдал. But one day there was a big festival in the village of Durga Puja. Но однажды в деревне, но однажды наступил праздник Дурги, и все люди в деревне праздновали его. And the villagers wanted to make a procession through the streets with the deity of Durga. Жители деревни хотели организовать парад, шествие с божеством Дурги по деревне. They came to the washerman. Они пришли к прачечнику. And they said, "Oh, can we use your donkey in our procession? We want to put the altar with Durga on the back of the donkey and go through the street." Попросили одолжить у него осла, чтобы привязать алтарь с Дургой на спину осла, чтобы он прошелся с Дургой по деревне и был парад. So then the washerman agreed. Прачечник согласился выдать осла. So the villagers came and they decorated the donkey. И тогда односельчане, они стали украшать осла. They put the altar on his back with the statue of Kali. Нарядили его, расписали, установили алтарь на ему на спину с божеством Кали. And then they paraded him through the streets. И повели его по улицам деревни. Then the donkey was thinking, oh! Осел подумал. Finally, наконец-то. The people are recognizing who I am. Наконец-то признали меня, мое величие, поняли, кто я. They're coming and giving me garlands. Все подходят, дают мне гирлянды. I'm walking through the streets. They're all coming and bowing down to me. Все улыбаются при виде меня, кланяются мне. They're coming with money and food. Деньги кидают мне, еду. They're all showering flowers, jai, jai. Бросают лепестки на меня. And the donkey was walking through the streets. Осел такой довольный шел по городу. My people, blessings to you. Мои подданные, я благословляю вас, мои люди. Everyone was bowing down to the donkey. А все кланялись. Mangalam bhavatu. То есть по обе стороны дороги все кланялись ослу, он благословлял их тоже щедро в ответ. Mangalam bhavatu вам всем. Then the donkey was thinking, oh, everyone, now they realize who I am. И осел радовался, он думал, наконец-то наступил этот день, когда все поняли, что я за великая личность. They appreciate my beauty. Наконец-то меня ценят, понимают, насколько я красив. My intelligence. Насколько я разумен. Perhaps they'd also like to appreciate my singing and dancing. Может, они оценят мое пение и танцы тоже, наверное. Надо наградить их за их преданность танцам и пением. So then the donkey was happy. He began to sing. Так стал петь от радости. And the donkey began to dance. И танцевать для народа. And the deity was about to fall off his back. И это божество Дурги стало качаться на его спине, уже вот-вот должно было упасть. So then all the people came with sticks and started whacking him. Stop, stop, stop. Люди подбежали и стали палками лупить осла. Ну прекрати, прекрати. And they took the altar off his back. Быстро сняли алтарь с его спины. And they were carrying the altar. И сами понесли дальше. And people were beating you, stupid donkey. А кто-то продолжал его еще бить, говорит, тупой осел, испортил нам праздник. You are laughing. Вы смеетесь. But who is this donkey? Но кто этот осел? Я, я. So don't think that, oh, you are learning something about bhakti and learning how to do kirtan and speak about Krishna and everyone, oh Prabhu, vanchakalpaturubhyascha, and everyone is giving respect to you. Поэтому вот тоже не возомнили себе, что вы там обучились что-то в бхакти, как там как кланяться, как петь, как говорить о Кришне, там всем вам кланяются, vanchakalpaturubhyascha, говорят Прабху. Hare Krishna, вам доброе утро. Before I was Kanishtha Adhikari, but now I am Madhyama Adhikari. And now I am Uttama Adhikari. Закрадываться мыслишки такие вот. Раньше я был Канишхой, как они все, а сейчас я уже созрел до уровня Мадья. А на самом деле сегодня я чувствую себя Уттама уже.
Whatever qualities may come to us, these are Krishna's qualities, not ours. Понимаете, все достоинства, какие-то проблески хороших качеств, которые появляются в нас, это достоинство Кришны, это не наше. This is not our power, this is the mercy of Guru. То есть это милость Гуру действует через нас. Нашей заслуги нет ни в чем. That's why we always say, Sri Sri Guru Gauranga Jayata. All the glories go to Guru and Gauranga, not to me. И поэтому ежедневно, несколько раз, днем мы напоминаем себе об этом, говоря Шри Шри Гуру Гауранга Джаятага, что вся слава Шри Гуру Гауранге, все их заслуга. And the moment that you think, oh, this is my glory, как только мы думаем, что вот это моя заслуга, then everything will disappear and everyone will beat you. Все исчезнет, и вас отлупят хорошенько, как осла. So my Gurudev used to say, give up your donkeyness. Поэтому Гурудев всегда говорил нам, избавьтесь от своей ослинности. Don't be like that donkey. Не будьте как тот осел. Sri Sri Guru Gauranga Jayata. All glories to Guru and Gauranga. Всегда понимаете, что все замечательное это заслуга и слава Шри Гуру Гауранге. And in the atmosphere of the very light heart, humble heart, then the subtle, sweet beauty of Harinam Prabhu can appear there. Потому что гордость это тяжелый вес, и когда этот вес уходит из сердца, сердце становится очень легким, и поэтому в таком легком сердце проявится святое имя. So now you have come here to the headquarters of Nityananda Prabhu's Namahat, marketplace of the holy name. И сейчас вы посетили вот этот генштаб, главный офис. To receive the blessing of Nityananda Prabhu so that you can go to your individual countries and in each country open a branch of this business of Nityananda Prabhu. То есть вы пришли получить тут напутствие директора этого бизнеса Шри Нитянанды Прабху, что когда вы отправитесь в свои разные страны, города, что вы станете уполномоченными им проповедовать другим о славе святого имени. In your city, even if you're only one or two devotees, doesn't matter. Invite some friends, have kirtan, read some Gita, Srimad Bhagavatam, and give prasadam to everyone. Не важно, сколько преданных живут в вашем городе или деревне. Даже если там вы один и найдете одного гостя, которому вы можете рассказать о Кришне, прочитать Бхагавад-гиту вместе, спеть киртан, почтить просад, это замечательно. Это будет уже ваша маленькая намахата. Someone may become inspired. Может, вы вдохновите кого-то. And next year you bring them here with you. И может, в следующем году вы привезете этого человека сюда. And then Nityananda Prabhu will give you commission. Тут же получите комиссионное от Нитянанды Прабху. And for every one you bring to the Surabhi Kunj Namahat of Nityananda Prabhu, your own Shraddha, service mood to the holy name will increase and increase, and you will get Nishta, Ruchi, Asakti, Bhav and Pray. И за каждого нового подписчика вы будете получать комиссионное и чувствовать, как крепнет ваша собственная вера, и постепенно она будет расти, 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 пока не дорастет до премы. So Chaitanya Mahaprabhu asked Ramananda Rai, who is the best capitalist? Махапрабху спросил Рай Рамананду, кто лучший капиталист? Whose business is all profit and no loss? Кто занимается лучшим бизнесом? Кто лучший бизнесмен? So those who are serving Radha Krishna. Те, кто служит Радхе Кришне, это самый прибыльный бизнес. By the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, they are the greatest business persons, capitalists. То есть слуги Радхи и Кришны это лучшие бизнесмены, потому что в этом бизнесе только прибыль. They become wealthy in transcendental love. Потому что эти люди богатеют. Их трансцендентная любовь растет. Our Srila Bhaktivinoda Thakur stayed here for many years also. Srila Bhaktivinoda Thakur провел много лет тут на этом месте. And he wrote Jaiva Dharma here. Тут он написал Jaiva Dharma. And after some time he made his bhajan kuti just across, we're going there next. И позже он переселился в другой дом, и мы посетим то место следующим. Si Surabhi Kunj ki Jai, Srila Bhaktivinoda Thakur ki Jai, Si Nityananda Prabhu ki Jai, Si Namahat ki Jai, Nitai.